Жил-был дурак. Он молился всерьез, впрочем, как вы и я. Тряпкам, костям и пучку волос. Все это пустою бабой звалось. Но дурак ее звал королевой роз, впрочем, как вы и я. О года, что ушли в никуда, что ушли головы и рук наших труд. Все съела она, не хотевшая знать, а теперь-то мы знаем, не умевшая знать, ни черта не понявшая тут, что дурак растранжирил всего и не счесть, впрочем, как вы и я. Будущность, веру, деньги и честь. Но леди вдвое могла бы съесть, а дурак, на то он дурак и есть, впрочем, как вы и я. О труды, что ушли, их плоды, что ушли, и мечты, что вновь не придут. Все съела она, не хотевшая знать, а теперь-то не знаю, не умевшая знать. Ни черта не понявшая тут, когда леди ему отставку дала, впрочем, как вам и мне. Видит Бог, она сделала все, что могла, но дурак не приставил к виску ствола. Он жив, хотя жизнь ему не мила, впрочем, как вам и мне. В этот раз не стыд его спас, не стыд, не упреки, которые жгут. Он просто узнал, что не знает она, что не знала она, и что знать она ни черта не могла.